Давайте мы откроем Евангелие Иоанна, 1 главу. И вы знаете, одно из имен, у Духа Святого есть несколько имен. Я насчитал их там 12, но одно из них – это Дух Славы. И мы говорим на этой неделе о славе Божьей. И на самом деле славу Божию приносит присутствие Духа Святого. И 1 Петра 4,14 можете не открывать. Там как раз говорится, что «И почиет на вас Дух славы, Дух Божий». Дух славы почиет. И на самом деле Дух Святой, Он приносит вот эту славу. Он приносит славу. И я хочу прочитать этот отрывок, чтобы мы увидели. И, конечно же, для меня является примером Иисус Христос. И я прочитаю с 29 по 33 стих. «На другой день видит Иоанн, идущего к нему Иисуса, и говорит: „Вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира. Этот есть, о котором я сказал: за мной идет муж, который стал впереди меня, потому что он был прежде меня. Я не знал его, но для того пришел крестить в воде, чтобы он явлен был Израилю. И свидетельствовал Иоанн, говоря: я видел Духа, сходящего с неба, как голубя, и пребывающего на нем. Я не знал его, но пославший меня крестить в воде сказал мне: на кого увидишь Духа сходящего и пребывающего на нем, тот есть крестящий Духом Святым». И мы видим в Писании, что это в первый раз, когда Дух Святой сошел на Иисуса Христа. И что удивительно, Он сошел и остался. Вы понимаете? Он сошел и остался. И для меня было очень важно, на самом деле, чтобы, знаете, Дух Божий, Он приходил в нашу жизнь или приходил в наше собрание и не уходил потом, знаете, как будто в гости. Мы приглашаем Его каждый раз и говорим: Дух Святой, приди. А очень важно, чтобы Дух Святой пришел и остался, чтобы каждый раз мы приходили на служение, это жажда моего сердца, мы снова не поднимались на уровень какой-то, а чтобы мы продолжали двигаться дальше, от славы в славу, от веры к вере. Вот это, я верю, просто Божий путь, чтобы мы не пробивались снова через какие-то твердыни, через какие-то бесовские вещи. Давайте мы откроем Бытие, 8 главу. Хороший пророческий образ я увидел здесь и хочу с вами поделиться. Бытие, 8 глава. И вы помните, Ной прыгнул в ковчег, забрал с собой каждой твари по паре, я так утрирую все, да, и какое-то время путешествовал. И вот однажды он открыл окно, и понял, что дождь прекратилась, вся земля наполнена была водой, и ему нужно было понять, что делать дальше. Это очень важный аспект, что делать дальше. И давайте мы с 8 по 12 стих. «Потом выпустил от себя голубя, чтобы видеть, сошла ли вода с лица земли». И мы знаем, что здесь и голубь я рассматриваю как пророческий символ Духа Святого. Очень важно знать: Господь, что делать дальше? Куда двигаться? Что ты хочешь? Есть время ожидания. Но голубь не нашел места покоя для ног своих и возвратился к нему в ковчег, ибо вода была еще на поверхности всей земли, и он простер руку свою, взял его и принял к себе в ковчег. И помедлил еще 7 дней. Аллилуйя, мне нравится число 7. И опять выпустил голубя из ковчега. Голубь возвратился к нему в вечернее время, и вот свежий масличный лист во рту у него. Иной узнал, что вода сошла с земли. И помедлил еще 7 дней других, и выпустил голубя, и он уже не возвратился к нему. Знаете, что я хочу сказать? Дух Святой в поиске места. Дух Святой, я верю, по-прежнему ищет место, чтобы ему прийти и остаться. Вы понимаете? Чтобы ему прийти и остаться. Не просто посетить воскресное богослужение и улететь.
Не просто принести нам веточку мира. Знаете, мы пережили такой Божий мир, и все. Вы знаете, Он хочет прийти, Дух Святой ищет место. Он ищет сегодня место. Он ищет место в твоей жизни. Он ищет место в церкви Иисуса Христа. Он ищет церковь сегодня, куда Он может прийти и остаться. Не просто посетить, когда проповедник какой-то приедет, или еще что-то, или еще что-то. То есть вы понимаете, что пробуждение нужно спящей церкви. Но в церкви, которой находится присутствие и слава Божья, пробуждение не нужно. Вы здесь со мной? То есть это очень важно. Это очень важно. Поэтому Дух Святой, я верю, Он ищет место. И что я увидел, друзья? Дух Святой не приходит на пустое место. Он не приходит. Место, которое должно быть приготовлено для Него. Место, которое Ему нравится. Место, которое просто, знаете, вот Ему по сердцу. Это очень важно. И знаете, первое, что я заметил, что Дух Святой, во-первых, Он приходит там, где проповедуется Слово Божье. Скажите: о, я знаю это. Услышьте меня. Когда я говорю Слово Божье, я говорю о всем Слове Божьем. Я говорю о всем Совете Божьем, о всей воле Божьей. Дух Святой приходит, во-первых, на Слово. И я увидел это, так важно, чтобы проповедовалось все Слово. И я вижу, вы помните, Бытие, 1 глава, там написано о сотворении. «Вначале сотворил Бог небо и землю. Земля же была безвидна и пустая, тьма над бездной, и Дух Божий носился над водами». Да? Там разные переводами, но в другом случае. То есть, вы понимаете, творчество не началось до тех пор, пока Бог не начал говорить Слово. Творчество, а Дух Святой – это творческая сила Божья. Так вот, Дух Божий будет творить только там, где будет высвобождаться Слово Божье. И когда Бог начал говорить, Дух Святой сошел на это Слово, и начало происходить творчество. Вы понимаете? Дух Святой не приходит на пустое место. Первое, что увидел, Дух Святой приходит там, где проповедуется полное Слово, весь совет Божий, вся воля Божья. Аминь. Дух Святой сошел на Иисуса Христа. Кем был Иисус Христос? И Слово стало Иисусом Христом. Вы понимаете? И Дух Святой сошел на это Слово. И Дух Святой сошел на это Слово. 120 учеников. Вы скажете: 120 учеников. Но когда мы читаем, в Евангелии Иоанна 17 глава, он говорит: Отец, я передал им Слово Твое. Они буквально были наполнены Словом. Они были наполнены Словом и ожидали. И в день Пятидесятницы Дух Святой сошел на них. Деяния 10 глава. Корнилий. Пришел Петр, начал проповедовать Слово. И потом написано, буквально там написано: и Дух Божий сошел на всех слушающих Слово. Вы понимаете? Когда мы открыты к Божьему Слову, когда мы жаждем всего Христа, а не просто избираем: ну что же ты сегодня удивишь нас? Чем ты сегодня наш порадуешь, проповедник? А если мы открыты, говорим: Господь, если ты хочешь расчленить меня, сегодня расчлени. Если ты хочешь сшить меня, исцелить, создать меня, делай меня. Я сегодня ложусь на твой стол. Потому что Слово Божье, 4:12 евреям, это меч, который проходит до разделения духа, души, составами мозгов. И что он делает? И целует нас. Что там? Ой, извините, в моей Библии по-другому, простите. И судит помышления и намерения сердца. Дух Святой, Он не сходит на пустое место. Первое, что я увидел,
Это Божье Слово. И когда я говорю о Божьем Слове, это целостный Христос, весь Христос. Аминь. Это первое. Давайте мы вернемся снова в Евангелие Иоанна 1:29. Все хорошо с нами? Вы хотите, чтобы Дух Святой пришел и остался? Потому что на самом деле вот это вот слово, знаете, вот здесь написано «сходящего и пребывающего на нем». Я просто посмотрел, синоним этого слова – это «остающийся». То есть он приходит и остается. То есть это на постоянном времени он остается. И это прилагательное образовано от глагола «пребывать», означающее находиться в течение определенного периода времени, достаточно долгого. Достаточно долгого. И мы хотим, чтобы Дух Святой он пришел и остался. Давайте мы прочитаем 1:29 Евангелия Иоанна. И вот что мне привлекло внимание. Почему Дух Святой сошел на Иисуса и остался? Ведь он же был такой, как мы с вами, практически. Так ведь? Сегодня мы точно такие же, как Иисус. Мы рождены от Его Духа, мы помазаны Его Духом, мы крещены Духом, мы сыновья Божьи, вы понимаете? И я верю, что Бог желает, чтобы Дух Божий пребывал на нас очень сильно. И на наших церквях. И вот что я увидел. На другой день видит Иоанн, идущего к нему Иисуса, и говорит: вот Агнец Божий. И я увидел, что Дух Святой, Он сошел на Иисуса Христа, фактически на природу Агнца. И я хочу поговорить о природе Агнца. Вы знаете, что долгое время в церкви культивировалась природа льва. Вы знаете, что Иисус Христос представлен в двух ипостасях в Новом Завете. Это Агнец и лев. И долгое время и до сих пор культивируется природа льва. Что вы можете сказать о льве? Сила и власть. Да? Культивируется и культивировалась в церкви природа льва. Сила и власть. Так ведь или нет? Давайте будем честными. Все, мы первые, мы не вторые, мы сильные, мы помазаны. Очень долго и до сих пор я вижу, как культивируется природа льва. Но, друзья, мы поменяли местами. Дух Святой не сходит на природу льва. Можете тужиться, можете пыжиться, надувать вены, кричать. Дух Божий не сходит на природу льва. Дух Святой, мы видим в Писании, Он сошел на природу Агнца. И вот когда Дух Святой сошел на природу Агнца, Иисус начал двигаться в природе льва. В силе и власти. Вот откуда приходит сила и власть. Не от крика, не от учения, а власти и силе верующего. И я хотел бы рассмотреть сегодня немножечко природу Агнца. Откровение 5 глава. Мы говорим о том, что мы рассматриваем природу Агнца. Мы рассматриваем природу Агнца. Пятая глава. Очень интересно просто такое описание здесь, когда Иоанн стоит, да, и когда ему подали свиток, да, сидящий на престоле, подал свиток, я так понимаю, что это Бог Отец, вот. И ангел пришел и сказал: кто может раскрыть эту книгу? И никого не нашлось. И он говорит: я начал сильно плакать. Я очень сильно начал плакать. И один из старцев, с 5 стиха написано, один из старцев сказал мне: не плачь, вот идет лев от колена Иудина, корень Давидов, победил и может раскрыть эту книгу и снять 7 печатей ее. Интересно просто, да? Ангел говорит: вот идет лев.
Если бы сейчас мы представим, да, на месте Иоанна, и вот ангел говорит, вот сейчас придет лев. Кого бы вы ожидали? Естественно, льва, правильно? То есть, если ангел говорит, сейчас лев придет, вы просто ожидаете, что сейчас появится лев. А знаете, кто появился? Я думаю, просто Иоанн там просто вау. А пришел агнец. И агнец, вот в оригинале там написано, как будто только что был заклан. Вот только что. То есть ни вида, ни величия. Понимаете, распятый, кровоточащий, в венце, просто изуродованный, пришел агнец. Вы понимаете, только что закланный. То есть ты ожидал, что сейчас царь зверей, сила и власть войдет, и который поможет тебе открыть и дать тебе великое откровение. Но на самом деле приходит агнец, как будто только что снятый с креста. Понимаете? И вот описание его. «И взглянул я, и вот посреди престола 4 животных и посреди старцев стоял агнец, как бы закланный». И дальше описание. «Имеющий 7 рогов и 7 очей, которая суть 7 духов Божьих, посланных во всю землю». Это полнота Божьей власти, Божьего откровения, Божьей силы. 7 духов Божьих. Исайя 11 глава, 2 стих. «И почиет на нем Дух Господень, Дух премудрости и разума, Дух совета и крепости, Дух ведения и благочестия». 7 духов Иеговы на нем было, на агнце. Вы понимаете, Дух Святой до сих пор могущественно пребывает на агнце, на Иисусе Христе. Так в чем же природа агнца? В чем же природа агнца? Я вижу три вещи, которые ассоциируются с агнцем в Ветхом Завете. Первое – это кротость, что символизирует смирение. Кротость, что символизирует смирение. Вторая – чистота. Он должен быть без порока, что символизирует святость. И третье – это жертвенность. Он был предназначен к жертвоприношению. И это говорит о посвящении. Мы можем согласиться с этим? Мы можем. Мы можем очень кратко пройтись по этим всем вещам. 3. Хорошо? Кротость или смирение. Кротость или смирение. Деяния 5 глава. 32 стих, там написано, «Свидетели ему в том мы и Дух Святой, которого Бог дал повинующимся Ему». Вы знаете, что смирение, я бы еще туда отнес, знаете, такой синоним слова «скромность». Под смирение я подразумеваю также послушание Господу. Потому что филиппийцам 2 глава, мы знаем это местописание, где филиппийцам 2 глава, где говорится об Иисусе Христе. И говорится так, 5-9 стих. «Ибо в вас должны быть те же чувствования», мне нравится в другом переводе, что у вас должен быть такой образ мышления, как у Иисуса Христа. У вас должен быть такой образ мышления, как у Иисуса Христа. Мы должны думать так, как думал Христос. И как же Он думал? Он, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу. Он знал, кто Он есть. Мы должны знать, кто мы есть. Мы целую неделю по посланиям римлянам утверждались, кто мы есть.
Он, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным людям и по виду став как человек. И дальше написано, 8 стих, «Смирил себя, быв послушным». Вы понимаете, что смирение всегда идет с послушанием? Я видел и продолжаю видеть людей, которые говорят, я смиряюсь, но полностью непослушны. Сколько бы мы ни исповедовали, что мы смиряемся, наша жизнь, она будет говорить, насколько мы послушны Богу и Его Слову. Смирил себя, был послушным до смерти и даже смерти на кресте. Поэтому Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени. Фактически послушание является плодом истинного смирения. Послушание является плодом истинного смирения. И мы уже читали Деяния 5:32, что Бог дает Духа Святого повинующимся Ему. Повинующимся Ему. Второе – это чистота. Святость. Знаете, я увидел два рода святости в церкви. Это Божья святость и религиозная святость. Что я вкладываю сюда в эти два понятия? Вообще быть святым, что значит святой? Быть отделенным. Вы понимаете, вот слово «святой» буквально значит «отделить», да? И знаете, в чем заключается религиозная святость? Это быть отделенным от греха. И все. Люди, но это не Божья святость. Это святость, которая приводит к религиозной гордости. Я этого не делаю, как другие, я этого не ем, я так не поступаю, я так не думаю, я так то, другое, я этого не грешу, я не делаю. То есть, а ради чего ты делаешь? Ну, чтобы быть святым. Чтобы быть святым. Вы понимаете? То есть, религиозная святость говорит, я отделен от греха, и все. Но божественная святость заключается в том, что Бог отделяет нас от греха для служения Ему. Суть отделения в Библии – это всегда было, когда Бог в Ветхом Завете кого-то отделял и помазывал, то суть всего этого – на служение Ему. А не просто не есть нечистого, не делать то, не делать это, не делать это. Это будет у нас внутри возрождать или поднимать религиозную гордость. Потому что всегда найдутся люди, которые не такие святые, как ты. 1 Фессалоникийцам, и знаете, я заметил две категории в церкви. Первое послание Фессалоникийцам. И тут очень интересная меня упала мысль, я увидел это все. 9-10 стих. «Ибо сами они сказывают о нас, какой вход имели мы к вам, и как вы обратились к Богу от идолов, чтобы служить Богу живому и истинному, и ожидать с небес Сына Его, которого Он воскресил из мертвых, Иисуса Христа, избавляющего нас от греха, от грядущего гнева». Смотрите, я увидел, что есть люди и есть целые церкви, я встречаю такие церкви, они ожидают пришествия Христа. Они ничего не делают, они освящаются и мы невеста Христа, мы готовим себя, чтобы просто Он пришел и был просто в захвате, какие мы святые. Они не проповедуют, не свидетельствуют, они освящаются. Вы понимаете? Мы ожидаем, мы невеста Христа. Мы поклоняемся Ему, мы служим только Ему. Мы, все, но это все. Они ожидают Христа. Другая крайность. В мыле все. Они служат.
Они так служат. Они мессии, они спасители мира. Если они не пойдут до края земли, Господь не придет. Это все правильные лозунги, правильные вещи просто. Но они движимы не Божьим Духом. И это крайность. Я не говорю, что не нужно свидетельствовать. Вы понимаете? Но когда ты в балансе, когда ты с ожидающим сердцем, и ожидание – это когда ты имеешь отношение с Богом, который говорит тебе, что делать, а чего делать не надо. Есть вещи, которые Бог не уполномачивал тебя делать. Я видел и сталкивался с множествами служителей, которые просто сгорели на работе, перегорели или их использовали по полной программе не в том, к чему Бог приготовил их. Я встречаю очень много людей, они просто, убитые служением. Потому что и многие люди, они даже еще не вошли в служение, потому что им сказали, чтобы тебе войти в свое призвание, ты должен начать с самых низов. И тебе указывают низы, с каких низов ты должен подняться. И фактически это, возможно, даже не твои низы. Но кто-то установил это все. То есть ты фактически был инструментом в неумелых руках, и тобой пользовались тем, что не нужно было делать. И в итоге уже, когда ты уже действительно слышишь призыв, трубный зов, я призываю тебя, ты говоришь, Господи, 300 лет оно мне надо. Я уже уставший, выдохнувшийся. Мне не хочется ни служить, ни молиться, ни читать. Я вообще заставляю себя в церковь ходить. Это говорит о том, друзья, конечно, есть моменты, где вы просто поддались плоти, а есть моменты, где вы просто заслужились. Вас просто использовали не по назначению. Вы понимаете? Поэтому тут должен быть такой хороший, здоровый баланс. Мы ожидаем Господа, мы освящаемся, мы даем Духу Святому действовать в нашей жизни, и Он говорит нам, куда двигаться, и что делать, и в чем служить. Аминь. Понимаете, да? Поэтому мы говорим о святости, да? И нам нужно культивировать это. И третье – это жертвенность. Жертвенность. Вы знаете, что, во-первых, жертвенность – это тоже большая тема, и тоже церковь была изнасилована этой жертвенностью, манипуляцией. И особенно, знаете, когда трактовалась эта Малахия, 3 глава, особенно 10 стих, когда ты стоишь и говоришь, проклятием вы все прокляты. Принесите все десятины. Бог знает, все ли десятины ты принес или нет. Ты хочешь быть благословенным? Принеси десятину. Поймите, я за десятину. У меня есть мощное свидетельство, что десятина – это от Бога. И я заметил лично в своей жизни, что 90% моих финансов – это намного больше, чем 100%. Я не знаю, как это работает, но это действительно работает. Но я получил откровение, читая книгу Малахии с 1 главы до последней главы. И я увидел, что там говорится не о десятине, там говорится о почтении к Небесному Отцу. О почтении к Богу. И когда ты понимаешь, что ты приходишь для того, и ты почитаешь Бога в Его доме, тем, что Он дает тебе мудрость и силу приобретать богатство, ты почитаешь. И таким образом ты созидаешь дело Божье, ты строишь столб и утверждение истины, ты строишь церковь Божью, которая проповедуется Слово, где люди спасаются, где люди исцеляются. Вау, я участник Божьего строения. То есть для меня честь участвовать. Это совсем другой подход. Ты не из страха, не из вины, а когда тебе рассказывают и тебе показывают, насколько это по-божьи, насколько это приносит благословение, вау, тебе хочется давать. И вообще-то это природа Бога давать. И если мы говорим, что мы дети Бога, в Библии я дам вам, не буду давать, несколько мест Писания написано, что жаден и Царство Божьего не наследует. Но не наследуют Царство Божье. Сребролюбивые не наследуют.
Вы понимаете, там четко написано, там не наследует. Поэтому на самом деле щедрость – это должна быть культура наша, действительно, давать. Иисус говорил, давайте, и вам дадут. Вы знаете, философия мира – продай, и будешь иметь. Философия царства – давай, и тебе дадут. Все наоборот. Когда ты понимаешь философию царства, когда ты знаешь, я больше всего в своей христианской жизни пережил благословение в этой сфере. Друзья, нам нужно быть щедрыми и культивировать щедрость. Поддерживать дело Божье. Поддерживать дело Божье. И моим детям я говорил всегда, где бы вы ни были, если вы будьте всегда в церкви и поддерживайте ту церковь своими десятинами и приношениями. Где бы вы ни были, будьте щедрыми и давайте на дело Божье. Давайте просто на дело Божье. И они воспитаны так. Они воспитаны так. И, конечно же, это не только касательно финансов, друзья. Это касается вообще посвящения нашего. Мы говорили уже, да, о посвящении. Но вы должны понять, что Господь Иисус, Он не только наш Спаситель, Целитель, добрый пастор и так далее. Он наш Царь. Он наш Царь. Вы понимаете? И вот это местописание, и мы пропускаем эти вещи. Мы так мало говорим о том, что Он царь в нашей жизни. Знаете, когда я исследовал этот предмет, да, что Иисус царь, это очень много повлияло на мою жизнь вообще. Я увидел, что Иисус пришел не как Спаситель в этот мир. Мы очень часто представляем Иисуса, Он пришел, когда я спрашиваю, кто для вас Иисус? Люди первое, что говорят, Он мой Спаситель. Окей. Но кто из вас знает, что по Писанию Он не пришел как Спаситель, Он пришел как Царь? Он пришел, Он родился как Царь. Если вы читаете Матфея 2 главу, волхвы пришли и сказали, где Царь, который родился? Вы понимаете, где Царь? Когда Он умирал, на нем была надпись. Вы понимаете? Но когда Он воскрес, Он получил титул «Царь царей». Вы понимаете? Очень часто мы просто воспринимаем Его как Спаситель. И часто вы слышали, возможно, такую фразу, что многие люди в церкви сделали Его Спасителем, Целителем, Освободителем, но очень мало кто сделал Его своим Царем и Господом. Потому что фактически, когда мы делаем Иисуса своим Царем, друзья, будьте уверены, там будет all-inclusive. Там будет Спаситель, там будет Целитель, там будет Освободитель, там будет Иегова Ира, Обеспечитель, там будет все. И мы пропускаем эти вещи. Мы пропускаем эти вещи. И я верю, что нам нужно сделать Иисуса своим Царем. Он призван господствовать. Вот это местописание, одно из самых моих любимых, Римлянам 14 глава, 7-9 стих. Смотрите, вот это место, оно очень сильно однажды коснулось моей жизни, очень сильно. Я вам уже свидетельствовал, говорил, что я посвятил Богу, перепосвятил не только свою жизнь, но даже свою смерть. «Ибо никто из нас», 7 стиха, «не живет для себя, и никто не умирает для себя. А живем ли для Господа живем, умираем ли для Господа умираем. И потому живем ли или умираем, мы всегда Господни. Ибо Христос для того и умер, и воскрес, и ожил, чтобы, вот это слово, владычествовать, то есть управлять, править, как верховный правитель. Над кем? Над мертвыми и над живыми. Он управляет моей жизнью. Это Он говорит через Духа Святого, что делать, а чего делать не надо. Куда идти, куда ехать, что есть, что пить, во что одеться. Друзья, это Он. Я не говорю о фанатизме каком-то. Я просто, вы понимаете, что мы должны быть зависимы от того, Он Царь. Он Царь, Он Господь моей жизни. Больше никто. Он Господин моей жизни. Поэтому, друзья, я увидел вот эти 3, даже 4 вещи, которые очень сильно нравятся Духу Святому, и на что приходит Дух Святой. Первое – это Слово Божье, весь Совет Божий. Я делаю просто, если вы заметили, очень серьезно, весь Совет Божий.
нелюбимые части. Весь совет Божий. Второе – это природа Агнца. Это кротость, чистота и жертвенность. Это смирение, святость и посвящение. Я увидел эти все вещи, и я понял, что нужно культивировать это лично в своей жизни и культивировать это в церкви, чтобы Дух Святой, Он пришел и остался. Это то, что, я верю, привлекает и нравится Духу Святому.